найти. В прошлых видео я рассказывал, как небезопасно, как недолгосрочно для резины делать бездумное ускорение с места. И в итоге резина моя сейчас выглядит вот так. Ну что ж, я не отчаиваюсь, ведь на R6 она практически новая, точнее совершенно новая. Скоро на R6 я восстановлю сцепление, хотя идут они уже больше 1,5 месяца, и буду наваливать на R6, пока не куплю резину на R1. А пока поедем, я езжу сегодня целый день по делам, поедем порассказываю вам что-нибудь интересненькое. И, пожалуй, первое, с чего начну, как обычно, буду освещать тему того, солдафоны. Смотрите, наверное, каждый паренек, начиная с 10 лет, задумывался о том, чтобы на лето находить себе подработку. Это может быть все что угодно. Разнорабочий, разгружать фуры с сахаром. Кстати, все это я делал в свое время в детстве. За всю работу, которую ты выполняешь, обычно принято платить. К чему я сейчас это рассказываю? К тому, что, вот смотрите, допустим, человек решил заняться мотоблогингом. Ну, пускай он берет экшн-камеру для того, чтобы просто, типа регистратора, для того, чтобы, если какие-то будут, не дай бог, спорные моменты на дороге, эта бы камера дала возможность доказать, прав ли он, либо виноват. Так вот, когда ты работаешь с какого-то дядю и выполнил какую-то работу, и не дай бог он тебе не заплатил, ты уже начинаешь думать, а нужен ли тебе такой работодатель в дальнейшем. Что за мод? Что, ты просто катаешься? А? Просто катаешься или по делам? На работу. А, нормальная тема. Я уже с работы, блядь. Давайте проведем аналогию. Я выкладываю свои видео, да, меня никто не заставляет, но я делаю это с учетом того, что, возможно, когда-либо это кто-то начнет смотреть. Так вот, в данном случае, для того, чтобы ты, я перевожу на тебя, не расстроился после того, как выполнишь какую-то работу, и тебе дали хоть какую-то минимальную денежку, а ведь ты работал, разгружал мешки с песком, с цементом, ты должен мне, переводя себя на свое место, поставить лайк, дизлайк, написать комментарий. Это и будет твоя копеечка в пользу моего канала. Всего лишь твой лайк делает мне больше плюс. Да, гаишники, сука! Знаешь, сколько сегодня мотоциклистов? Пиздец просто. Я не знаю, я не хочу нарушать, но, пожалуй, придется нарушать. Да, сегодня просто на количество впервые такое, что столько людей катаются на мотоциклах. Это просто пиздец. Блять, они сбивают с меня свои сука! И все они делают, едут цикл на работу, пиздец. Они куда-то там кататься, сейчас бы можно было, привет, давай поедем покататься, ну давай. А все они едут на работу. А какая работа? 13 часов дня, ебаный в рот. Не знаю. В общем, ребят, я о том, что сейчас, когда ты ставишь мне лайк, либо дизлайк, либо пишешь комментарий, ты благодаришь меня за ту выполненную работу, которую я делаю. Ведь ты же хотел бы, чтобы тебя не кинули и заплатили за то, что ты разгрузил в свои 10-15 лет
какие-то твои... ты хочешь там жвачку купить, покупаешь жвачек. Может, ты мечтал там о каком-то гаджете, ты покупаешь гаджет. Вот точно так же ставь себя на мое место и понимай, что каждая эта работа должна быть оплачена. Иначе просто это все теряет какой-то смысл, понимаешь? У меня есть Инстаграм, там вообще нет подписчиков, хотя я вроде выкладываю нехеровые видео, нехеровые фотки. У меня есть ТикТок, да, там маломальски набираются подписчики, как-то все это по приколу. Ну, опять же таки, это все капля в море по сравнению с тем, что могло быть. У меня есть группа ВКонтакте, опять же таки, по сравнению с тем, что она могла бы иметь, 62 подписчика или 63, вам огромное спасибо. Но могло бы быть больше. Я не знаю, по какой причине вы не подписываетесь. Кстати, по поводу группы, веду не ее, не я, а Гриша. Это тот парень, который катается на мотарде. В общем, когда вы проявляете активность, когда вы делаете... Короче, вы делаете хорошие поступки. Я просто не знаю, как вас замотивировать еще, но ставля, еще раз повторюсь, лайк, подписавшись на канал, ты делаешь добро. Добро всегда возвращается добром. Если ты просто игноришь, если ты равнодушный, то, скорее всего, и в жизни у тебя в итоге все будет в таком же ритме просто происходить. Я не знаю, как больше замотивировать. Я просто не из тех людей, которые любят попрошайничать. Мне, в принципе, это все до жопы, понимаешь? Я сколько раз рассказывал, что для того, чтобы... чего-то достичь, надо пройти абсолютно все. Но для того, чтобы стать узнаваемым блогером, для этого очень всего много надо. В том числе и капиталовложений, которые превышают намного стоимость того же мотоцикла. И когда я буду в следующий раз задумываться, а стоит ли это делать, я 1000 раз подумаю, надо ли что-то начинать, ибо отдача ведь бывает абсолютно не всегда. Сейчас, кстати говоря, по поводу резины, у меня стоит Pirelli Diablo. У нее внутри корд металлический. До этого на R6 у меня стоял Michelin, там корд обычный, тряпка, ну или как он называется, не знаю, из чего-то. В общем, он стирается просто в хна. Здесь, надеюсь, она будет пожестче, но тоже ей уже приходит конец. И это меня немножечко напрягает, потому что всего лишь навсего середина июня, а резины уже нету и кататься не на чем. А когда придет сцепление на R6, я не знаю. И в общем, вот эти все факторы накладывают на себя какой-то там отпечаток, и в общем уже после этого не можешь себя адекватно чувствовать. Какая ж неудобная эта пробочка, заглушечка. Как я ее не могу терпеть. Это просто шиздец. Ой, блин. Это ужас просто. Надо будет покупать, короче говоря, новую. Потому что руками настолько некомфортно это все открывать. То просто ключик нажал. Раз и все. А здесь надо постоянно выкручивать. Никогда не ставьте такие крышки. Это ставится только лишь на трек. Как мне сказал один знакомый, который не выходит уже на связь очень многое время. Кстати, Володя, почему ты не выходишь на связь уже очень долгое продолжительное время? Ты что, боишься, что я тебя сглажу? Нет. У тебя что, много работы? Нет. Так почему ты мне не отвечаешь на звоночки? Я вообще заметил, что в маленьких городах байкеры какие-то все
замкнутые. Они почему-то постоянно в такой стадии мороза находятся. Они не хотят... Не, ну не все, конечно. Или может это все от человека зависит, я хуй его знаю. Скорее всего, просто я говно. Но это не точно. Так. Шли дожди очень долгое время, нанесло немерено всякой хрени. И катать вообще не по приколу. Поэтому надо аккуратно очень. Потому что если едешь не по проверенной дороге и тут наметено кучу песка, то торможение экстренное может привести к очень печальным последствиям. Кстати, как вы заметили, я практически всегда катаюсь в шортах и футболке. Лично для себя в маленьком городке я абсолютно не вижу смысла в экипировке, потому что весь мой город нужно проехать буквально, ну, это я сейчас просто даже немножечко преувеличиваю, минут за 20. Если город проезжается минут за 20, то общие части города, которые буквально там находятся в 10-15 минут, ну, в 10 минут мне надо, допустим, ехать надо в самые посещаемые мною места, то это, наверное, очень глупо, да, одевать супер крутой экип, ехать 10 минут, стоять в супер жарком помещении. Ну, короче говоря, я за экип в больших городах, там, где ты будешь наваливать десятки километров для того, чтобы попасть в какой-то другой район. Возможно, там экип оправдан. В моем случае нет. Я хочу кататься в шортах, в футболке. Мне по кайфу проехать эти 10 метров, встать с мотоцикла. И, ну, художники. Кстати, кто не знал, я когда-то был художником. Когда-то я закончил колледж культуры. И типа я умею рисовать. Ну и шлем, который на мне сейчас, я его тоже разрисовал. Ну, говно нарисовал, конечно, все это было сделано обычными фломастерами. Надо было рисовать это все акриловыми красками, это было намного красивее. На мотоцикле происходит все очень быстро. Люди, которые живут в мегаполисах, они, катаясь на мотоцикле, не катаясь, а занимаясь делами на мотоцикле, успевают сделать все в 10 раз быстрее, нежели сделали, да я вру, наверное, в 20 раз быстрее, нежели стоя в пробках в машине. В маленьком же городе, катаясь конкретно на мотоцикле, ты вообще ничего не успеваешь почувствовать, потому что это происходит просто все мгновенно, просто за секунду, потому что здесь нет пробок, здесь вообще тебя ничего не стесняет, и, соответственно, ты в любую точку своего города и на машине можешь абсолютно быстро просто телепортироваться. Но на мотоцикле это происходит еще быстрее. Поэтому в данном случае те люди, которые по воле случая вдруг, они же не выбирали, где им рождаться, правильно? Вдруг родились в маленьком городке, но мотоцикл это просто, ну, мечта, которую, допустим, они реализовали. Мотоцикл конкретно в моем случае это мечта, которую я реализовал, насколько она оправдана конкретно с таким качеством дорог и с такой малопродленностью города, то есть он практически абсолютно, сколько наш город? Километров 10 весь вдоль и поперек. То, конечно же, мотоцикл, скорее всего, тут и не оправдан. Но это моя мечта, и я сделал свой выбор. Все, видите, вот на дороге валяется всякая хрень после дождей. Шлак, щебенка, вот это вот. То есть для тех, кто пишет, а давай-ка ты там по навалю, по закладу. Нет, друзья, я понимаю, о чем я говорю. Это не мегаполисы, которые следят за дорожным покрытием. Это маленький городок, в котором нахер никому ничего не нужно. И, соответственно, если, не дай бог, ты не будешь знать, что вот такой песок сейчас находится на дороге, либо будешь вот так вот просто ехать и сильно закладывать мотоцикл, а здесь окажется куча такого немеренного щебня, ну, блядь, чувак, ты сам себе роешь могилу. Поэтому кататься в шортах и просчитывать наперед дорожные ситуации — это совершенно разные вещи. Абсолютно разные вещи, я бы сказал.
130 настолько сильный был ветер, потому что только-только прошел дождь, такая уже погода была плюс-минус, такие же облака грозовые. Телепало настолько рюкзак, и я просто плюнул на это все, думаю, да ебись оно, блядь, едь, чувак, нахуй оно мне надо. Короче, когда ты будешь выбирать рюкзак для покатушек, то на большой скорости это очень сильно имеет значение, прям просто сильно. Рюкзак в первую очередь будет твоим обтекателем и продолжением тебя. У меня есть 3 рюкзака, один, который как черепаха, он идеальный, он полностью, когда ты прижимаешься к мотоциклу, ветер с него, ну короче, он просто как часть байка. Вот этот, который на мне ранится, он внешне может быть прикольный, но когда я его покупал, я забыл про самую главную вещь, это про то, что я буду использовать на мотоцикле, поэтому вот я сейчас, зачем я сейчас ускоряюсь? А ведь резине каждый раз во время ускорения приходит жопа. Этого не надо делать. Этого не надо делать. Но мотоцикл это такая зараза, которая тебя будет просто провоцировать постоянно на эти бездумные ускорения. И если ты молод, мал и глуп, то ведясь на все вот эти вот вещи, ты можешь в скором времени просто потерять здоровье, свой мотоцикл. Это я сейчас говорю на полном серьезе, имея за плечами абсолютно небольшой опыт. Вот сейчас, если бы я экстренно затормозил, здесь песок, я как-то просто уже затормозил как-то тут резко, и мотоцикл понесло заднее колесо. Не делайте этого, и сюж. Поэтому, имея лишь за плечами большущий опыт вождения мотоцикла, хотел сказать, автомобиля, и немного мотоцикла, ну, наверное, можно лишь тогда делать какие-то выводы. Видите, насколько много песка нанесло. Вот как сейчас тут заворачивать? Никак. Каждый раз тут сейчас я дальше буду ехать, сейчас буду обгонять. Вот сейчас не стоит обгонять, потому что, во-первых, здесь сейчас будет яма, вот она. А дальше, когда шел огромный поток такой ливневый, сейчас на дороге будет просто огромная куча песка со щебнем. И в прошлом году, когда я ехал как-то на R6, то я вот именно в этом месте пробил немеренным осколком себе колесо. Видите, чем плох частный сектор после дождя? Видите, сколько на асфальте накидано всякой дряни. И если ты безбашенный долбоеб и будешь вот так вот гнать, ну это хуйня. Лучше притормаживать, лучше оценивать ситуацию заранее. Я ехал здесь утром, когда не снимал. Естественно, я все это изучил. У нас такой город, где надо перед тем, как наваливать, обязательно 100% изучать дорогу. Обязательно. Иначе тебе просто пизда. А так, конечно, просто пока поедешь себе, получаешь удовольствие. Я бы и на машине сейчас получил, наверное, удовольствие, но на мотоцикле, конечно же, это 100 раз круче. Ты едешь в шортиках, футболочке, подписчик, наверное, а может и нет. Мальчуганы постоянно тут в этом месте стоят, постоянно пальцы вверх показывают. Блядь, им по 7, по 8 лет, и эти еще совсем, ну, наверное, им по кайфу. Нахуй ты так едешь. Если ты хочешь, чтобы жила резина долго, нельзя очень резко ускоряться. Ты можешь ехать быстро, ты можешь ехать и 200, но именно интенсивное ускорение, проскальзывание колеса с асфальтом, именно вот это вот очень сильно убивает твой байк и твою резину. В принципе, убивает и байк, все я правильно сказал. Сцепление гробится, все узлы, нагрузка гораздо больше. Все, ребятки, с вами был канал Motherfucker Rider. Кому понравилось видео, ставьте лайк, подписывайтесь на канал. А я покатил домой. Сейчас покушаю и буду монтировать видос. Все, всем пока.